Царя Соломона нашла. Ничего пойдет. По возрасту ведь подхожу. Да? Мудрый, потому что. Когда ты меня разлюбишь, я стану пустым пакетом, рваным куском целлофана, оберткой от чокопая, и вдаль меня по асфальту с шуршанием погонит ветер. Когда ты меня разлюбишь, я выйду из дома с толстым бумажником, полным бумажек, и мимо бомжей и нищих, торговок и безработных, пройду в магазин престижный, и там отоварюсь, как царь, и с сумкой похабно полной прошествую в свой подъезд. Девчушка со школьным ранцем мне пикнет почтительно «Здрасте!» Я важно в ответ покиваю. Когда ты меня разлюбишь, я буду пыхтеть на собраниях, и важные шишки и мымры все будут меня величать, по отчеству интересуясь, что думаю я по вопросу о той ерунде собачки, которая столь волнует и шишек, и мымр, и меня. А в перерыве в буфете налью себе темного пива, но цвет его, тайну хранящий, мне глаз твоих не напомнит. А знаешь, не так все страшно, когда ты меня разлюбишь, меня пожалеет судьба. Когда ты меня разлюбишь, судьба мне пришлет развязку, стремительную, как хитрость, спасительную, как сон. И ангел с мечом инсульта, или придурок в Тойоте, или кирпич простодушный на выручку мне придут, и я усну, улыбаясь, уже навсегда улыбаясь, уже навсегда не зная, что я тобой не любим. Подкрепить яблоком никого не надо, а вино пока не хотят, ладно. Жив-здоров. Не глядишь на другую. Вот и все. Остальное стерплю. Не грустишь, но и я не тоскую. Разлюбил, но и я не люблю. Просто мне, чтоб по белому свету пробираться дорогой крутой, нужно верить, что дышишь ты где-то. Жив, здоров и не любишь другой. Мамин Александр. До свидания, первая любовь.